В ефірі програма у дорозі. Ми знайомимо вас з героями шляхів, простими робітниками, автолюбителями, колекціонерами та спортсменами. Життя крізь призму дороги сьогодні у випуску Люди неба. Родітелі купили машину, коли я був у втором класі. Ну і перший раз самостоятельно паруліл і поїхав. В четвертому класі. Водійське посвідчення Юрій Агафонов отримав ще 20 років тому. Їздить часто і багато. Тільки до роботи йому 65 кілометрів. На дорозі найбільше не любить так званих джигітів. В Інтенсивному движенні в нашому міродій на раз їхати намного складніше, ніж пілотувати самоліт. Про літаки Юрко знає не щоток. Він пілот-професіонал, випускник Качинського авіаційного училища. Знається на 16 типах і модифікаціях винищувачів. льотчиком – це моя мечта з Дісня. Тобто, коли мені було 4 роки, ми з сім'єю поїхали Адлер вироби, в Адлер відпочивати, я зайшов в самоліт как сейчас помню, і у 18-й ми Я сказав, я буду льотчиком. Вот я ту В общем, то я проньос через э, так пафосно говоря, э, принес через всю свою жизнь. Батьки направляли у торгівлю вчителі у медицину, тренер у спорт. Але Юрко не зрадив, мрію. Льотну кар'єру зробив швидко. Та у 31 рік військового льотчика Агафонова відправили на пенсію. Про це, звісно, не любить говорити. После ухода на пенсию я закончил наш университет по специальности кадровый менеджмент финансовое планирование. Работал в банке, работал директором небольшого завода, но в конечном итоге все равно вернулся в авиацию. Спустя несколько лет вернулся в авіацію, продовжує літати. Думаю, буду літати до тих пор, поки це можливо буде в плані состояния авіакомпанії і здоров'я. Повернувся в небо у новій для себе ролі інструктора у льотній школі. Викладає курс приватного пілота. Если говорить официальным языком, мы сейчас находимся на перроне аэропорта или аэропорта, как угодно. Юрий демонстрирует маленький на двухкий литак. Свифт К-10. Аппарат розрахований на двух осіб и на 40 кг вантажу. Эти самолеты, они не являются учебными. Они допущены к выполнению учебно-тренировочных полетов. То есть к первоначальному обучению и вообще к обучению. Как правило, этого веса или этого класса самолета э, конструируется и в этом ракурсе. Для этого здесь установлено сдвоенное управление. Педали, они сдвоенные у инструктора и у курсанта. И ручка управления самолетом. То же самое. Вот это называется рут, рычаг управления двигателем. То есть проще, если ближе к автомобилю, газ. Так же, як на машині, Вперед Больше більше газу, назад менше газу. Інший літак, на якому можна підкорювати небо, як 52. з радянських часів. На таких апаратах вчили спортсменів вищому пілотажу. Нині більшість курсантів вчиться на свіфті питання ціни навчання. Порядок цифр – это зависит от типа самолета. На Як-52 это более 100 тысяч гривен, на самолете К-10 «Свиф» это до 100 тысяч гривен. Львиную долю – это процентов 90 всех курсов составляет цена топлива. Зранку Юрий расписывается у журнале. Свидчить, с погодными умовами ознайомленный. Решение про вылет принял. Есть определенные нормы, по которым мы выполняем полеты. Сейчас 2-3 октанта количества облачности, нижний край 250 метров и видимость более 5 километров. То есть погодные условия позволяют выполнять полеты. И... Но единственная загвоздка – это, конечно, полоса. Ночью прошли дожди, она сильно размокла, поэтому… Прийдеться час-полтора подождати, поки э, полоса страхне. Невеликий льотний клас Юрко діють ще з двома пілотами-інструкторами. Тут професіонали буквально на пальцях вчать літати, начитують 11 предметів, приймають іспит з теорії і тільки потім переходять до практики. Руслан Борис виводить людей у небо з 88-го року. Коли перший раз чоловік злітає, садиться, естественно, у него какой-то вот небольшой шок, наверное, потому что если он летит с инструктором, он надеется, у него есть какая-то надежда, что что-то исправит инструктор, подскажет, да, в любой ситуации инструктор может взять управление на себя, да, исправить ситуацию. А тут он взлетает и, насколько я знаю, после взлета первая мысль, зачем я это сделал и что я буду делать дальше. Здравствуйте, Леночка. Олена, молодая, энергийная, весела, впевнена у собі жінка, раптом вирішила, что хочет летать. Да, я вожу автомобиль, но ни разу не была. Ну, то есть, как бы, я летала, конечно, на самолетах, а, ну, так, как турист, естественно. Ничего такого ближе не было связано с самолетом. Не знаю, вот пришла идея. Откуда я прийшла, не могу сейчас сказати. От хочу і все. знайомі і рідні захоплення Олени сприйняли скептично. Це змусило пілота курсанта задуматися і відповісти на сам перед собі навіщо треба у небо реакція. практично одинакова. Зачем тобі це нужно? Я задумалась для чого ж мені це нужно. Для себе я так розумію, це дійсно мені дуже потрібно. есть для мене це какой то шаг вперед. Це можливість и і роста. росту. есть це стимул для мене для того, щоб вот, рости розвиватися личностно. Це мені допомагає в житті. Щовихідних Олена за партою біля дошки вчитель і наставник Юрко. Тема сьогоднішнього уроку точніше завдання на політ, відпрацювання розворотів та набирання і зниження висоти. 30 километров в час. Обороты двигателя 4000, 4200. И высоту будем выдерживать. Займем высоту 600 метров. Чтобы поразуметься с летаком, не треба бути инженером чи спадковым физиком. Достатньо розумітися на кресленні та Не обязательно для этого сейчас иметь высшее образование. Не обязательно для этого иметь сверхшикарное здоровье. То есть вот эти моменты как раз позволил переход на европейские требования. То есть кто раньше не мог по медицине пройти, да, при Советском Союзе были сильно завышены требования. Сейчас же пилот приравнивается практически по требованиям, а медицинским это к водителю. И самое посвідчення приватного пілота стали прирівнювати до водійського. Если сравнить с правами на машину любительскими, на легковую машину, это примерно то же самое, только на самолет. То есть пилот-любитель, который имеет право э, летать на определенном классе воздушных судов в воздушном пространстве нашем без, э, ну, как без получения прибыли. Поняття Приватний пілот для України нове. Ми тільки недавно перейшли на спрощений порядок здійснення польотів. Так би мовити, відкрили двері малій авіації. Мати пілотське посвідчення стало модним. Тож прагматики і романтики сіли за штурвал. Тенденция среднего возраста, так выразимся. То есть люди, которые более прагматичны. Люди, которым хотелось бы, помимо того, что реализовать свою детскую мечту, еще реализовать э, требования бизнеса. То есть быстрая реакция, быстрое перемещение, охват своих, допустим, интересов в Украине. Сегодня он в Днепропетровске, через два часа он в Киеве, через четыре часа он во Львове. И есть романтики, конечно, не без этого. То есть люди, которые хотели бы просто летать, просто подниматься в небо, в воздух, выполнять какие-то фигуры пилотажа. Просто любоваться видом, облаками, небом, землей с большой высоты. Когда человек становится свободным? можливо, после того, как научился самостоятельно подниматься в небо. Включаем аккумулятор аккумулятор первый самый приборы радио луговой 280 запуск зона 280 исполнительный занимаем 330 все выводим обороты порядка двух 3000 половиной вперед отпускаем тормоза за декілька секунд літак відривається від злітної смуги и парить серед хмар. это всегда волнительно. Это вот э, что-то такое, ну, воодушевление, это такое вот, э, не знаю, в английском exciting. То есть что-то такое, настолько волнующее, такое интересное чувство. Вот. В сравнении можно привести, вот когда на качелях катаешься, да, это вот ощущение верхней точки, то есть настолько это все вот тебе поднимает внутреннее все вот такие, Не знаю, как сказать, да, окрыляет действительно. То есть это нельзя передать словами, это нужно попробовать. Елена она пришла летом с устойчивым желанием научиться летать. То, что у человека есть харизма, ну, это одно из основных, так скажем, факторов быстрого и успешного освоения летных навыков. Что до викладача. выкладача, про него и коллеги, и курсанты єдині у думках. Веселый человек, э, достаточно такой дотошный в обучении, э, досконально рассказывает все до мелочей, обращает внимание на все мелочи при обучении, э, примеры какие-то приводит часто из жизни, что тоже обязательно привязывать к, к окружающему нас миру. Э, ну, хороший летчик, опытный. Достаточно строгий. Но это и правильно, потому что очень серьезный вопрос и очень большая цена ошибки. То есть здесь, условно, как в автомобиле, невозможно нажать на тормоз и остановиться, припарковаться да, у обочины. То есть здесь нужно четко знать теорию четко понимать твои действия, к чему ведут для того, чтобы нормально, адекватно отреагировать на любую ситуацию в воздухе. Задание юрка не только вчити, а и принимать испыты. Такую честь имеют два шесть-четырех инструктори школы у Майскому. Инструктор авиакомпания или организация представляет для получения им рейтинга или статуса экзаменатора. Госавиаслужба по представлению этого пилота находит э, допустимым получение данного э, рейтинга, соответственно, э, этот пилот едет на определенные на занятия, э, проходит эти занятия, э, как экзаменатор сдает экзамены, и после этого он становится э, экзаменатором. Четыре летных экзамена я принял, э, двое из них уже получили пилотские свидетельства. екзаменом пілот має налітати 40 годин. Зараз Сейчас екзаменаційний экзаменационный Тобто Я буду перевіряти курсанта, который закончил программу льотного обучения на самоліті як висел. Полет буде состоять з полета в зону на фігури простого І и польоти по кругу, то есть или... ну да, или правильно так называть качество виконання взлета і посадки. Олександр вчиться на економіста, але сьогоднішній іспит не з програми університету і, напевне, важливіший за сесію. Хлопець збирається займатися авіацією всерйоз. Мріє пройти навчання в Америці і пілотувати пасажирські боїнги. На землі можна затормозити і, і тільки вправо, вліво, назад вперед, а там-то ще можна вверх і вниз. Тобто, ну, ну, це дійсно своєобразна свобода. Позапрошли родом був мій перший самостоятельний. Ну і от, після того часу я уверен в себе. самоліті уверен. Головне підтвердити і продемонструвати свою впевненість екзаменатору. Я думаю, що здав. І правильно думає. Є там таке поняття, як це соответствує. Є дві оцінки – соответствує і не суттєво. Ну, По всім пунктам. Олександр Садвесий. У Олександра попереду самостійне відшліфовування набутих навичок. А от Євген за штурвалом майже рік. Літає на власному гірокоптері. Це ні самоліт, ні вертоліт. Це середнє. Але більше, більше к самоліту відноситься, тому що у нього є розбіг і посадка. Небесні простори Євген ні з чим не може зрівняти ні з мотоциклом, ні з катером. Усі враження тьмяніють на фоні польотів. Літати – це завжди була вища каста. Літати це не їздити, не, не плавати, не ходити. Літати це літати. Це, як я говорю, я зверху бачу все, ти і знай. Літати… Это ничем не соединяет. Это 4D во всех пространствах. Вверх, вниз, справа, лево. Все направления ты все чувствуешь абсолютно во всех плоскостях. Сверху совсем не так. Даже времена года меняются. Подсолнух то есть желтый, то зеленый, то поля покосили. Вроде как летал, все помнишь. Через две недели прилетаешь и смотришь, все покосили уже совсем не так. Уже летишь, опа, не понял, что это гея. То есть каждый раз... каждый польот все что-то нове, какие то там какие-то там я не знаю, внутрішні там просто переполняет душа. Когда летишь, просто літіш и Париж, как як Нас тут майже переконали, що невеликий літак у сім'ї такий же незамінний, як і автомобіль, тільки коштує значно дорожче. Цена самолетов колеблется от цены на автомобиль, то есть средний автомобиль примерно 50 тысяч долларов, 40 тысяч долларов. Ну и, естественно, более презентабельные, более так, комфортабельные, 4-8 местные, там, до полумиллиона долларов. Ну, то есть самое приемлемое ⁇ это 50 тысяч долларов, это вполне удовлетворяющий требование частного пилота. Дмитро вирішив вчитися на приватного пілота за компанією з товаришем. Я думав довго. мабуть, минут п'ять. Все, і пішов літати. У мене є права на машину, на лодку, на мотоцикл, на грузовик. Ну, тепер будуть на самоліт. Молодик любить цікавих людей та свіжі враження. Тож про знайомство з небом не пошкодував. Два моменти були цікаві. Перший момент це з інструктором, коли ми перший раз довірили ручку і дозволили. управлять самолетом и второй раз это уже когда я первый раз вылетел самостоятельно но ну, это было очень интересное ощущение ощущение полной свободы да? вот как будто бы ты сейчас нажмешь газ и улетишь куда хочешь то есть особо вот, смысла не было обратно возвращаться на аэродром но дисциплина заставила мне это сделать. Нині Дмитро летает самостоятельно. Юрий только спостерігає из земли. Для инструктора такі хвилини полету, когда за штурвалом курсант, – вещи То ощущение, когда выходишь из самолета, закрываешь дверь или закрываешь фонарь и говоришь «давай лети самостоятельно». Но в свое время, когда я курил, я за 4 или 5 минут полета курсанта по кругу курил 2 сигареты. То есть я настолько волновался, не я один причем. У каждого инструктора кто-то выходил к полосе, кто-то курил много, кто-то садился рядом с диспетчером, или мы говорим с руководителем полетов, и наблюдал весь полет до посадки. И насколько а, большая радость, когда человек курсант а, в первый раз летающий один сам, самостоятельно или один в самолете слетает и красиво его взлетит и красиво его посадит. Ну я уже не говорю, что правильно, естественно. Для нас красиво, это правильно. Приходит именно удовлетворение той работы, которую ты выполнял в течение там нескольких месяцев. Ну вот, вот он результат, вот он вот он результат заруливает. После четвертого разворота носик чуть-чуть повыше. Почему? Потому что у нас встречный ветер назад. Назад, чтобы нам удержаться на глисаде, нам надо чуть меньше вертикально. Но смотри, куда снижается самолет. Мы летаем до захода солнца. То есть в светлое время суток. Пока все летают, мы летаем. выпуск випуск був про майбутніх пілотів-любителів і, напевне, професіоналів. Нових героїв дороги побачите за тиждень. Хай щастить!